Здравствуйте, вы смотрите программу «Якутия Лайв». С вами Сергей Михедов. 15 ноября коллективу Государственного театра оперы и балета Якутии представили нового руководителя Владислава Левочкина. Отметим, что Владислав Валерьевич близкий к культуре человек. 11 лет он занимал должность заместителя министра культуры и духовного развития Якутии. И сегодня мы отправились в театр и пообщаемся с новым руководителем. Владислав Валерьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и прежде всего хочется поздравить вас с новой должностью, с этим назначением. Расскажите, как вас приняли в театре, как прошла ваша первая неделя работы? Спасибо за поздравления. Действительно, это очень такая большая ответственность, поскольку коллектив крупный и, можно сказать, такой авангард вообще нашего профессионального искусства, поскольку достижения, которые мы имеем в оперном искусстве, в балетном искусстве, это вообще уникальный вообще пример, можно сказать, на Дальнем Востоке. И вообще это театр, вы знаете, первый театр оперы и балет на Дальнем Востоке, и долгое время он оставался единственным. Поэтому возглавить такой коллектив, который имеет множество подразделений, много разных структур, которые должны работать на создание высокого музыкального искусства, конечно, для меня большая ответственность, и я очень благодарен руководству республики за то, что была поддержана моя кандидатура. Кандидатуры были и из самого театра, и надо сказать, что те, кто претендовали тоже в качестве директора, они тоже остались, как мне показалось, довольны результатом, поскольку мы сможем работать как единая команда, мы сможем действительно сплачивать свои усилия, и свой опыт, который я приобрел за годы работы в министерстве, конечно же, я буду направлять на благо развития коллектива. Я очень хочу, чтобы театр развивался, чтобы действительно появились новые горизонты, новые вершины. И вот эта неделя, вы спросили, как она прошла очень насыщенно, поскольку как раз-таки я пришел в тот период, финальный этап подготовки оперы «Нюргун Ботор», которую мы готовим к премьере в Санкт-Петербурге и Москве. И будучи заместителем министра, мы как раз с коллегами разрабатывали программу мероприятия столетия Якутии и внесли такое предложение о том, чтобы сделать такие обменные гастроли. Традиционно проходят дни Якутии в Москве и Санкт-Петербурге. Мы претендовали на федеральное финансирование, и федеральное финансирование нам пришло. То есть мы осуществляем постановку, выезд за счет средств Министерства культуры Российской Федерации. Но это была большая работа тоже наших коллег, профессионалов, по разным направлениям мы работали. Мы смогли защитить это финансирование, получить. Сейчас мы должны его качественно освоить и отчитаться. И, конечно же, я очень рад, что я могу сам непосредственно участвовать уже не только как лицо обеспечивающее такие большие крупные события, но и наблюдать, как на твоих глазах происходит раскрытие творческого замысла, как вообще формируется это таинство искусства. Это, конечно, удивительно. Вот эта неделя, она прошла для меня очень насыщенно, ярко. Я присутствовал как раз-таки на генеральных прогонах, которые впервые у нас проходили с костюмами, с декорациями. И действительно, конечно, нельзя сглазить, да, но я хочу сказать, что это, конечно, всегда очень окрыляет, очень вдохновляет, поскольку для нас, для чиновников, участие в таких больших творческих проектов — это всегда отдушина. Мы отдыхаем на ней душой, хотя это, конечно, требует больших физических затрат, моральных затрат. Это всегда очень сложно, возникают какие-то непредвиденные ситуации, и приходится работать днем и ночью, круглыми сутками, быстро решать какие-то вопросы, и от которых зависит на самом деле работа многих людей. И в то же время это такая отдушина, которая нам позволяет
прикоснуться вот к живому, к тому, что, к чему, вот, собственно, вот, должны быть наши устремления, поскольку, конечно же, наша главная задача нашей отрасли — это ну, вот создавать ценности, создавать их, транслировать в общество. И, конечно же, вот ценность этой оперы, она очень велика в целом для становления музыкального искусства, оперного искусства Якутии. Это действительно, ну, такой вот наш основной бренд, который мы сейчас представим всей нашей стране. Ну, действительно, опера Нюрнбергер большая история, еще с середины прошлого века. Но все-таки предлагаю отмотать немножко назад. Вы в сфере культуры уже более 10 лет. Расскажите, как вы оказались, можно сказать, вот в этой культурной среде? Ну, я тоже был, вы знаете, журналистом, ваш коллега, и работал в республиканских средствах массовой информации, большую часть в нашей республиканской ежедневной газете «Якутия». Также работал в филиале российской газеты. И, ну, как журналист я очень часто освещал темы культуры, искусства, работал с коллегами, со многими руководителями учреждений, которые до сих пор работают в отрасли. Я тоже как раз познакомился, будучи журналистом. И, кстати, вот мой один из первых тоже визитов в театр оперы и балета, это было интервью с директором театра Иваном Ивановичем Наумовым. И вот тогда я зашел первый раз в директорский кабинет, и, конечно, я никогда бы не мог подумать, что вот когда-то буду в нем работать. Ну, действительно, вот этот опыт был очень полезен. Я никогда не работал в отделе культуры, но меня как-то тянуло всегда душой, и мои наставники в журналистике, они тоже всегда меня приобщали к культуре, к искусству, к театру. Инна Николаевна Феоктистова, Владимир Николаевич Федоров, те люди, которые вот меня, ну, Олег Гаврилович Сидоров, многие вот люди, которые действительно сейчас, ну, являются писателями, те, с кем я познакомился в те годы, в молодые годы я с ними продолжаю сейчас тоже дружить. Конечно, они очень многому научили, и они, наверное, вот тоже мне привили такую любовь к искусству, к культуре. Поэтому, когда ну, предложили работу в Министерстве культуры и духовного развития, я, конечно, немного подумал, поскольку это был совершенно резкий поворот в моей профессиональной деятельности. Мне нужно было учиться заново и учиться, как бы уже выполняя обязанности. И, конечно, с моральной точки зрения это тоже было нелегко, но я решился на этот шаг, решил попробовать. И у меня был уже организаторский опыт, я был в профсоюзной деятельности всегда. У нас еще было такое товарищество, клуб молодых журналистов, который мы активно развивали и проводили форумы вот с моим коллегой и другом Прокопием Бубякиным. Мы организовывали форумы в разных уголках нашей республики. Это тоже вот стало такой вот, скажем, опытной площадкой для меня в приобретении организаторских навыков. И это было вот отмечено руководством, поэтому, видимо, меня и пригласили. Ну и сейчас я тоже вот второй такой, получается, сделал крутой поворот в своей профессиональной деятельности. Я думаю, что этот этап тоже откроет мне новые возможности для развития. Вот как раз вы уже сказали о том, что это большая ответственность. И вообще, что для вас эта должность? Может быть, какие у вас ожидания, что вы планируете сделать? У нас, конечно, очень большие планы у такого большого коллектива. Планы складываются они не сразу. И это, конечно, многолетняя работа предыдущего руководства и руководителей, которые сейчас тоже отвечают за подразделение. У нас есть несколько вот таких проектов, которые, скажем так, станут главными для нас в следующем году, в следующем календарном годе и осуществятся в следующем театральном сезоне. Мы готовим оперу по произведению
произведению, которое тоже имеет такое большое значение для всех нас, патриотической направленности, и вообще произведение, которое очень ценимо в нашем народе. Есть опера, которая написана по «А зори здесь тихие». Это оперный спектакль, и сейчас вот есть такая идея о том, чтобы подготовить такое произведение. И, скажем так, начальный этап подготовки, вот мы хотим в этом направлении действительно сейчас, скажем, качественно подготовиться и уже представить в следующем году. Конечно, у нас традиционные есть фестивали. Есть фестивали, которые пройдут в следующем году, и наши традиционные фестивали «Ария Севера». Надеемся, что у нас все запланированное получится. Кроме того, готовится тоже такая идея, зарождается идея и такой замысел о создании нового национального балета. Национальный балет — это тоже одна из основных вообще функций нашего театра оперы и балета, который не только показывает те произведения, которые составляют мировую и русскую классику, но это также формирование своего национального репертуара. И национальный балет, национальная опера обязательно они должны стать таким, скажем, ведущим направлением, поскольку вы знаете, что искусство вообще в целом, оно несет в себе функцию государствообразующую в том числе. То есть именно тот народ может называться нацией, который имеет свою литературу, свое профессиональное искусство. И те достижения, которые есть у нас в регионе, это действительно очень высокий стандарт, который не каждый национальный субъект может себе позволить. Поэтому нужно не останавливаться на достигнутом, нужно создавать новые продукты, новые проекты. И, конечно же, нужно подключать наших опытных профессионалов, наших тех людей, которые уже десятилетиями работают в этом направлении, которые имеют неоспоримый опыт. Нужно привлекать молодые творческие силы, и появляются таланты, которые нужно поддерживать, и которые как раз-таки благодаря таким проектам они проявляют себя. Они становятся звездами и начинают уже работать на будущее, на формирование профессионального искусства нашей республики. Говоря как раз-таки о будущем, о новых спектаклях, в своей работе вы чаще планируете привлекать каких-то зарубежных режиссеров из других регионов, может быть, или все-таки в первую очередь сделать акцент на наших местных специалистах? Вы знаете, эти подходы, они могут меняться, но нужно придерживаться всегда здравого баланса, поскольку, конечно же, мы регион отдаленный территориально, и мы не можем быть замкнутыми в своем развитии. Нам как раз-таки не хватает этого общения, коммуникации, какая есть в других центральных регионах. У них нет такой оторванности, физической, территориальной, временной. И, конечно же, в этом отношении нам в определенной степени сложнее привлечь наших партнеров, наших друзей. Но те, кто с нами работают, они работают с нами тоже годами, и от этого мы получаем очень большую помощь. Конечно же, мы очень благодарны тоже нашим партнерам в Мариинском театре, в Большом театре, которые готовятся нас сейчас принимать, и они ждут нас уже, и мы, конечно же, ежедневно созваниваемся, списываемся, очень много организационных вопросов возникает как раз-таки накануне этих выездов, и помощь профессионалов, помощь тех людей, которые являются вообще неоспоримыми авторитетами в музыкальном искусстве, она нам очень нужна. И в этом отношении, конечно, мы будем полагаться на наших партнеров, на наших коллег, которые смогут к нам приезжать, участвовать в наших проектах. Но, конечно же, самая главная задача — это взращивать своих деятелей искусств.
тех деятелей искусства молодых, которые могли бы идти по стопам предшественников, набираться опыта и ну, достигать тех вершин, которые достигали вот наши выдающиеся голоса, наши выдающиеся танцоры. Это ну, действительно нам нельзя снижать планку, и нужно добиваться новых высот. Это тоже ну, вот одна из главных задач. Немного поговорим о предстоящей премьере, о громкой премьере в опере «Нюргун Ботур». У нее было множество интерпретаций. Вот, может быть, приоткроете завесу тайны, может быть, в чем какая-то фишка, можно сказать, новой оперы, чтобы вы отметили, может быть, самое главное. Ну и расскажите, когда пройдут премьеры в центральных городах, как идет подготовка, ну и ждать ли якутскому зрителю, конечно же, показа оперы. Да, это новая постановка Андрея Исаевича Борисова, и мы покажем ее 2 декабря в Мариинском театре, 6 в Большом театре, и 29 декабря в Якутске, здесь на сцене театра оперы и балета. Надо сказать, что здесь есть ну, много технических сложностей, которые, может быть, не интересны зрителям, но нам нужно привезти декорации оттуда, костюмы оттуда. Они сейчас едут по земле и должны доехать, чтобы мы смогли их одеть и установить вот в Санкт-Петербурге. Конечно, ну вот есть вопросы по логистике. Надеемся, что все сложится как должно быть. Это действительно новая и музыкальная версия, и ну, хотя версии говорят та же, но есть определенная редакция. И при этом Андрей Исаевич, конечно же, он очень масштабно наполняет вот, саму оперу нашим традиционным искусством, национальным искусством, музыкальным, калыгах, вот, различные тоже формы пения, которые присутствуют и всегда ну, вот, украшают исполнение Аланху. Поэтому это очень интересно, я думаю, будет и музыковедам, и, ну, конечно же, зрителям, которые будут впечатлены и художественными решениями, и ну, в целом, конечно, сюжет знакомый, но вот его новая подача, я думаю, что все, кто работают в искусстве, в культуре, и все, кто являются театралами, те, кто даже, может быть, далеки от театра, конечно же, получат интересные впечатления и воодушевление, поскольку сейчас, конечно, нам нужно искусство, которое созидает, которое не разрушает, которое созидает, которое помогает нам жить. И вот эта вот потребность, на самом деле, народа в таком защитнике, да, который появился, когда уже все было разрушено, когда казалось, что добро не победит, когда все главные герои были уничтожены просто. Вот он появился, защитник, и вот это вот ожидание защитника, вот такого спасителя, который придет и поможет простому народу, оно сейчас нам очень всем нужно. И ну вот в этом отношении, конечно, произведение очень воодушевляет. Есть масса таких новых интересных решений. Я думаю, вообще любой зритель получит эстетическое удовольствие. И ну вот 29 декабря мы приглашаем тоже наших зрителей. После новогодних праздников, когда пройдут детские представления, мы тоже, конечно же, будем делать показы. Есть определенная сложность, поскольку тут задействованы несколько коллективов, и ну, вот сам формат тоже представления здесь, в Якутске, он несколько сжимается, поскольку сцены меньше, да, чем в Мариинском Большом театре. Но я думаю, что ощущения будут тоже равнозначные. Я думаю, у всех, кто задействован в проекте, тоже сейчас такое идет воодушевление, такой подъем, вот именно связанный с таким интересным проектом. Вот как раз-таки о новом искусстве, о новых проектах. Вспомните, может быть, что у вас в последнее время вызвало, ну, можно сказать, культурный шок, да?
Да, мы готовили очень такую насыщенную программу «Декада Аланху», и я всем рекомендую посетить музейный комплекс «Россия. Моя история», где представлены работы современных художников на тему Аланху. Это, я думаю, тоже многих воодушевит и восхитит, поскольку впервые мы инициировали в таком формате Аланху Экспо, и 25 ноября в сам день Аланху тоже планируются там активности различные, в том числе там, допустим, с какими-то элементами этого гикфест, косплей, когда переодеваются в героев. Да, Аланху. косплей получается. Да, и вот мы хотели, немножко так вот, скажем, приблизить к молодежи, да, поскольку это очень любимый такой формат, и даже вот как бы объявляем о том, что чтобы готовились, тоже собирались. Может быть, это станет хорошей такой традицией, тем более нынешний год наследия народов России, и, конечно же, все, что мы задумали, оно должно вот как раз-таки приближаться к населению, давать людям возможность проявить себя, проявить свою любовь к традициям, к родной культуре. И это возможность сделать в разных формах. И в искусстве профессиональном, которое питается от народных традиций, и не только у нас, а вообще в целом. И это же изначально пришло из Италии, потом, конечно же, российское искусство, опера, балет, оно всегда основывалось на народных корнях, питалось из него, вбирала из него самое лучшее и доносила уже на профессиональном таком высоком уровне исполнительства до зрителя, поражала его, восхищала и делала духовно богаче. Предлагаю поговорить о том, что, может быть, сделает вас более знакомым, может быть, нашим телезрителям. Владислав Валерьевич Левочкин, какой он директор? Давайте порассуждаем. Да, расскажите. Требовательный, может быть, лояльный, может быть, изобретательный. Как вы считаете, какой вы руководитель, какой вы директор? Требовательность, она, конечно же, тоже нужна. И где-то, может быть, я в какой-то степени, как человек близкий к творческим людям, скажем, лояльно себя веду по отношению к каким-то скажем, проявлениям, поскольку творческие люди, люди искусства, они всегда требуют особого отношения, особого внимания. И они отличаются тем, что им действительно нужен какой-то особый подход, поскольку им иногда сложно понять, сложно осознавать, какие организационные какие-то сложности, трудности, бюрократические скажем, проволочки. Наша задача как менеджеров как раз-таки защитить их, оберечь их, чтобы они чувствовали себя комфортно, на самом деле создать им условия для комфортной работы. Как раз-таки потенциал, творческий потенциал в нашем обществе, он неисчерпаемый, он может созидать действительно очень важные, очень нужные для общества проекты, не только для искусства, не только для культуры, а вообще в целом для населения. И задача менеджеров, задача управленцев — раскрыть этот потенциал, создать такие условия, чтобы творческие люди чувствовали себя комфортно и могли созидать. Помню, еще лет 5 назад, в принципе, от некоторых работников театра оперы и балета звучали жалобы о низких зарплатах, может быть, не хватало жилья. Как сейчас обстоят дела вообще с обеспечением, с социальным обеспечением работников театра оперы и балета? У нас действительно последние годы проводилась большая работа. Я тоже горжусь тем, что я участвовал в этом процессе. У нас шло повышение, планомерное повышение заработных плат. Она теперь привязана к средней по региону, точно так же, как в отрасли образования, здравоохранения, мы привязаны к региону. Есть определенная черта, которую мы не можем занижать.
И в этом отношении, конечно, работники культуры сейчас ощутили поддержку, внимание. И поначалу даже им это было очень удивительно. Я помню, ко мне, когда подходили работники отрасли и спрашивали, это всегда будет такая зарплата? Они думали, что это закончится. Тем более, когда вот были перерасчеты, и в конце года люди получали, это сразу были, ну, как бы крупные такие ассигнования. Они действительно, ну, кто-то даже терялся, вот, куда потратить, что можно сделать. И надо сказать, что в те годы вообще в отрасли остались только энтузиасты. Такое было тоже, когда люди получали по 10 тысяч рублей и работали годами на такой непрестижной, малооплачиваемой работе. Сейчас, конечно, престиж отрасли, он повысился. У нас стабилизировалась вообще, ну вот, скажем, гендерная составляющая в отрасли, да, у нас больше мужчин стало приходить, такого, ну, скажем, молодого возраста, которые могут обеспечивать семью, работать в нашей отрасли. Это тоже очень важно для любой отрасли, чтобы она не застаивалась, чтобы она развивалась, чтобы был приток новых сил. И, ну, конечно, мы очень рады. Это решение, вы знаете, руководства страны. Владимир Владимирович Путин вот, именно издал такие указы в свое время, которые очень помогли работникам нашей отрасли. И руководство нашей республики справилось с этой задачей. Это было тоже непросто. Это были и определенные ну, дополнительные, конечно, ассигнования, но в том числе мы проводили реструктуризацию внутри отрасли. У нас, скажем, ну, была проведена работа по аутсорсингу, по сокращению тоже. Ну, был такой период определенный, который вызвал, ну, с нашей стороны определенные усилия, и нам в какой-то момент было сложно. Но мы сейчас преодолели, и в этом отношении у нас вот в настоящее время есть стабильность. Ну а как для театра прошли непростые годы пандемии? Пандемия, конечно, очень сильно тоже повлияла на творческие процессы. Многие перешли на работу в удаленном режиме, на работу в дистанционных форматах. Но в живом искусстве, конечно, это очень сложно. Очень сложно, поскольку ну, люди не могли взаимодействовать, не могли профессионально общаться, развиваться. Им же, ну, допустим, артистам балета нужно всегда готовиться, всегда тренироваться. То же самое артистам оперы или хора. Им важно всегда петь, всегда быть в форме. Конечно, это ну, сложно в таких условиях. Вот даже сейчас перед большим массовым выездом все стараются как можно тщательно себя беречь. То есть всем в масках приходят. Все равно вот эта вот угроза, она есть. А когда впереди выезд такой ответственный, где задействовано очень много человек, но у нас вот больше 250 человек выезжает вот именно с постановкой. И ну, эта ответственность такая конвейерная. От одного человека зависит, ну, как в любом производстве, это же тоже производство, хоть и творческое, но тоже производство. И, конечно, большая ответственность на всех лежит, особенно на солистах, которые должны себя беречь, не должны беспокоиться. И даже вот психологическое состояние, оно может очень сильно повлиять не только на качество выступления, а вообще на возможности выступления. И, конечно же, все это знают, и у нас были тоже очень ответственные выезды. Мы до этого выезжали, были международные премьеры, например, в Пекине. И, конечно же, сейчас вот тоже все ответственно к этому относятся и стараются соблюдать все рекомендации. А вообще, что для вас ближе, опера или балет? Вот такой интересный вопрос. Балет, конечно, искусство такое более близкое людям, да, более близко народу, поскольку, ну, скажем, без слов, без вот, скажем, сложного понимания музыки, поскольку любое искусство, оно все равно требует усилий с твоей стороны, да, это как образование. Образование — это же насилие над собой, да, ты заставляешь себя
что-то узнать новое. Точно так же искусство, оно требует от человека определенных дополнительных усилий, которые он, ну, может, и не хочет совершать. А опера — синтетическое искусство, которое объединяет все формы театрального искусства. Это и драма, и музыка, и балет, и изобразительное искусство. Это, ну, собственно, всегда опера, конечно, очень дорогостоящая, включая вот костюмы, декорации. Это всегда, ну, вот самое дорогое, наверное, по форме производства искусства. Конечно, опера, она требует больше усилий от человека. Я получаю удовольствие, конечно, и от балета, когда, ну вот, допустим, «Лебединое озеро», прилетает стая лебедей, да, и ты смотришь на сцену, ты видишь это просто, как лебеди опускаются на озеро. Ну, возникают какие-то такие вот ощущения, которые вот, действительно может вызывать только настоящий профессионализм. И такое ощущение можно получить и в опере, и в искусстве. Просто нужно готовить к себя к этому и воспитывать в себе зрителя. Мгм. Ну, вот хочется узнать у вас, как у руководителя, какую, может быть, проблему вы видите сейчас основной для театра, и вот планируете ее решить в ближайшее же время? Да, конечно же, у такого большого хозяйства всегда есть трудности материально-технического плана. Это главная, наверное, задача меня как руководителя — решать эту задачу. И, кстати, вот мы как раз-таки начинаем, ну, с одной первой победы. У нас обеспечено финансирование тоже федеральное, за счет федерального бюджета на следующий год провести ремонт в пределах 36 миллионов рублей мы получили на ремонт наших мастерских. Поскольку, ну, производственные мастерские — это всегда тоже очень ответственно, и, к сожалению, они не в очень хорошем состоянии. Ну, конечно же, это не вся потребность по нашему учреждению, поэтому мы ставим задачу работать над тем, чтобы улучшить, значительно улучшить материально-техническую базу. И федеральная поддержка в этом направлении оказывается. Нам нужно качественно подготовиться к этому, и я думаю, что ну вот, это одна из основных задач будет моего руководства. Расскажите, у вас, может быть, есть какая-то любимая часть театра? Вот, расскажите об этом. Может быть, есть место, где вам нравится больше всего находиться именно в здании театра? Ну, зрительный зал, ну, наверное, еще, знаете, вот закулисье, потому что часто мы выходим из закулисья, часто мы возвращаемся из закулисья, и, ну, конечно, я не артист, да, но за эти годы я очень часто тоже научился выходить на сцену, и есть определенное волнение, конечно, всегда, когда ты особенно смотришь из сцены в зал, и тебя слепят прожектора, и ты не видишь зрителей. Но вот первое мое впечатление, я помню, оно было как раз-таки вот такое смятение, когда ты не видишь зрителей и не ощущаешь его, как будто ты говоришь в пустоту. Но когда ты представляешь, что там же сидят люди, живые люди, как вы, наверное, когда смотрите в объектив камеры, да, представляете же там живого человека, для которого вы говорите. И, ну, я тоже потом об этом задумался, что так, возможно, ну, вот, и можно вообще наладить диалог, общение и почувствовать, как вот энергия, она идет туда и возвращается тебе обратно. А вот если бы у вас появилась возможность, да, ну, поучаствовать в каком-то произведении в роли артиста, в каком жанре Ни хотели в коем бы себя случае. попробовать? Я думаю, что это должны делать профессионалы. Я человек пишущий. Вот, кстати, ну, иногда это не основное, конечно, мое занятие, это больше такое, как хобби для меня сейчас. У меня, кстати, вот будет постановка детского балета по моему либретто.
я писал сценарий для ну, как бы драматургической постановки, но они переделали под балет. И ну, это первый мой опыт будет по детскому репертуару. Может быть, как именно человек пишущий, я ну, в дальнейшем буду работать, но как артист я вот даю слово, что я не буду этого делать, поскольку ну, это должны делать профессионалы, те, кто владеют голосом, слышат музыку и умеют читать ноты. Ну, вы все-таки будете оставаться по ту сторону сцены и, в принципе, готовы Да. писать. Расскажите, вы пишете книги, насколько нам известно. Да, Это как ну, хобби у вас? Я Расскажите писал об этом книги, но увлечении. сейчас, конечно, книги я не пишу, поскольку это тоже очень много, скажем, и сил, и времени, и здоровья отнимает, да, и я не могу одинаково качественно делать, выполнять свою работу, будучи писателем, но, возможно, я накапливаю себе какой-то опыт, и время от времени у меня возникает как бы желание, непреодолимое желание. Иногда я пишу пьесы, и иногда их ставят. Мгм. Ну, очень интересный опыт, очень хорошее начинание. Я думаю, что у вас все хорошо получится, если продолжите этим заниматься. А вообще, как зритель, как часто вы ходите в театр? Какие постановки предпочитаете? Может быть, что-то? В театр я хожу часто как зритель. Сейчас, наверное, ну, скажем, выбор театра будет более определенным, но последние годы я часто посещал театры. Я являюсь также членом Союза театральных деятелей России, и меня привлекали в качестве жюри, поскольку я ну, в какое-то время курировал театры, в качестве жюри, член жюри, председатель жюри нашего театрального фестиваля «Желанный берег». Как раз-таки, ну и благодаря этому тоже я старался посещать новые постановки. Это всегда, конечно, интересно, дает пищу для размышлений. Иногда удается пообсуждать с авторами постановок, и, ну, не всегда, скажем, да. Конечно, любой театральный коллектив, он благодаря новым спектаклям, новым премьерам, он развивается. Это задает следующую планку для театрального коллектива. И, конечно же, это ну, такой большой сплачивающий фактор, поскольку, ну вот, например, здесь, в крупном коллективе, много структурных подразделений, которые обособленно работают, но работая над одним целым, они сплачиваются, становятся единой такой большой командой. Мгм. Ну и в завершении нашей беседы предлагаю, может быть, напомнить или рассказать нашим телезрителям, какие премьеры, какие интересные спектакли их ждут в ближайшее время, может быть, в Новый год, после Нового года. Ну, в новогодние каникулы, конечно, мы ждем традиционно всех наших самых юных зрителей. У нас будет работать и пушкинская карта, ну и также без нее. Конечно же, это «Щелкунчик», самый новогодний балет. Это «Чиполлино», «Морозко», детская опера. Поэтому репертуар ну, такой детский. И в большей степени, конечно, мы сейчас все силы направлены на премьеру Нюргенботтера. И вот конец декабря у нас ознаменуется вот этими показами здесь, на этой сцене. Владислав Валерьевич, еще раз поздравляю вас с этим назначением. Пусть ваша работа отзывается в душах и умах ваших зрителей, гостей театра, ваших сотрудников, чтобы все ваши планы обязательно претворялись в жизнь. Спасибо, что нашли время и ответили на наши вопросы. Спасибо. Но я напомню, вы смотрели программу «Якутия Лайв». Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.